Так, всем привет! Вы на канале Автодиагностика с нуля. Сегодня следующая машина — это Шкода Октавия, 2000 год. А, Симптомы, ну, так сказать, причина приезда ко мне — это то, что машина не с первого раза заводится, прописывается ошибка по датчику коленвала, но замечу одно, то что датчик коленвала новый, куплен дорогой за 11 тысяч. ИБУ уже поменено, циферка в циферку, проверено, так что с этим проблем нету. Проводку я уже в сентябре месяце был у человека, прозванивал проводку до датчика коленвала, все назвонилось, все исправно было. Но все равно вот эта ошибка возникает в такую сырую погоду, когда температура около нуля, +1, -1, и машина начинает плохо заводиться, плохо ехать. Скинешь клемму аккумулятора, вроде все заводится, все хорошо. И еще по словам клиента, то что когда он включает зажигание, треск релюшек происходит под торпедой. Соответственно, там стоит реле у нас. Вот. Что сейчас? Снимаю полностью жабо. И проводку я буду жгут, скорее всего, скрывать. Осмотр проводов делать на повреждение. Снимать площадку здесь. И смотреть полностью проводку. Здесь уже тут вот скруточки есть. В этой проводке уже. Здесь неоднократно человек и капиталил движок, форсунки проверял, бензонасос, дымили мы ее дымником, все. Впускной коллектор на разборе был куплен, генератор новый, модуль новый, провода, свечи, ну тут все, тут денег просто вложено уйма, но проблема так и не решена. Одно он мне сказал, что когда покупал эту машину, купил он недорого, машина была после ДТП. Соответственно, скорее всего, может быть, в этой проводке где-то провода между собой могут слипаться. Может быть, небольшой надлом, надрыв. Вот, поэтому сейчас начинаю разбирать потихоньку. Я начал уже снимать, разбирать. Главное сейчас площадку открутить и уже снять жабо до конца. Вот, дворники я уже скинул, защелки скинул. Ну, вроде бы вот так все. Это пока только начало, поэтому дальше я сниму, что же я обнаружу именно здесь, под капотом. Если под капотом ситуация не выявится, то есть какой-то косяков не будет, перехожу в салон. И все разъемы, все релюшки надо будет все смотреть, потому что переходная фишка в салон у нас находится под жабо. Ну, если вот так вот приподнять, вот она, коробочка. Потому что у меня уже была такая машина по ремонту. И, в принципе, я уже знаю. То есть мозги стоят под жабо. Соответственно, затекание влаги, затекание попадания снега, грязи, воды там в разъемах будет хватать. И возле разъемов иногда даже бывает провода отгнивают. То есть надо все разматывать, смотреть, все щупать, как говорится, вживую каждый провод рассматривать. Все, пока это вступительная часть по этой машине. Продолжение сниму дальше. Продолжаю ремонт Шкоды. Нашел, значит, вот она релюшка. В разрыв ее поставили на стартер. Вот тут где белые провода. Стартер у нас провода идут красно-черные, если я не ошибаюсь, в разрыв. Сейчас, короче, сигнализация вообще не реагирует на пульт. То есть блок у нас тут стоит. Придется демонтировать и дальше пробовать без нее. Так, что нам потребуется? Нам потребуется все это демонтировать и все соединить. Все, начинаю работать. Короче, демонтирую сигналку. Вот на этой реле был разрыв на провод стартера. Я его здесь соединил обратно, как было. Вот, черный-красный, черный-красный. Все соединил. Завершил ремонт Шкоды. Значит, все собрал. Проводку я не стал скрывать здесь. Только прозвонил до мозгов. Ну, все исправно.
Ликвидировал я сигнализацию. Вот и блок находится в машине. Все, машина запускается с тычка. Треска реле я не наблюдаю. Прям беспроблемно завод. Так, сейчас запускаю машину. Включаю зажигание. Блять, ключи заебал. Проебал. Вот, насос накачал. На нейтралке. Все. Она работает. Так, диагностика с помощью Васи Диагноз, Шкода Октавия, 99 год. Ну вот, Вася подключил, ИБО он уже видит. Проверяю на количество ошибок, у нас нету. Выхожу. Значит, выбор параметров. Посмотрю, видит ли он параметры, можно ли посмотреть. Но он этого не дает. Параметры этим VSD, по-моему, нельзя сделать. Так, попробуем с помощью Васи. Так, это была ВЦДС у меня программа, а сейчас Вася Диагноз запускаю. Она, в принципе, ничем не отличается. Так, делаю выбор. Значит, электроника двигателя. Происходит соединение. Все, определил. Регистрация событий. Неисправности не найдены. Уходим назад. Адаптация. Так, это у нас не то. А вот данные здесь, по-моему, не посмотришь. Это одиночное чтение. Ну все. Ошибок как бы нет.